Мы сегодня сюда пригласили вас, офицеров, рядовых и сержантов, тех, кто заслужил государственные награды, тех, кто отмечен государством Украина, указами президента. И сегодня мы вас чествуем. Национальная гвардия и специальные подразделения МВД те подразделения, которые первые встали на защиту нашей страны. Именно ваши подразделения непосредственно принимали участие в отражении агрессии. Именно ваши подразделения сейчас стоят во главе реформирования новых вооруженных сил Украины. И в составе Национальной гвардии, и в составе специальных подразделений МВД. Сегодня я скажу вам уже о том, что практически готовы модели, как мы будем работать в 2016 году. Мы резко поднимем и престиж, и уровень, и силу наших подразделений. Мы применяем новую стратегию когда будем инвестировать больше не в технику, а больше в квалификацию людей каждого из вас, мы поднимем соответствующий уровень э, минимальных зарплат для Национальной гвардии. Это составит от 7 тысяч и до 20 тысяч гривен для специальных подразделений, для специальных подразделений МВД от 6 тысяч до 15 тысяч гривен. И тем самым сможем беречь и уважать тех людей, которые профессионалы в своем деле. Я, когда говорю о новых модернизированных силах, то прежде всего мы будем полагаться на вас, тех, кто конкретными делами заслужил уважение страны. Я вас всех поздравляю. Прошу зачитать указ. За особисту мужність і високий професіоналізм виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісті України указами президента України нагороджено командира полку Дніпроди. У друг Українського народу ми пройшли вместе плечом к плечу с подразделениями вооруженных сил Национальной гвардии и другими добровольскими подразделениями путь по защите нашей Родины на востоке Украины. И с июня прошлого года по теперешнее время находимся там, выполняем задачи. И хочется сказать, что поблагодарить министра и министерства сотрудников МВД о том, что труд наших бойцов Не остається незамеченным, не остається незамеченим. Награди находят своїх героїв. І хочу завірити, що і в дальнейшем бойці нашого полка будуть честью нести славне імя Дніпра. Полковника Лещенка Олександра Івановича, заступника начальника управління бойової та спеціальної підготовки головного управління Національної гвардії. Служу українському народі. Командир роботи військової частини 2260. Служу українському народові. Командир розводу військової частини 3028. 28 Служу українському народові. Реньгача Олександра Олексійовича, старший інструктор військової частини 3028. Це Жу українську народу! Вітаю захиснику вітчизни. <плодисмент> Старш детената Стоянова Стояна Дмитровича, старшого офіцера військової частини 3027. Я хочу вам тогда сказать следующее, что ваша награда – это ваша доблесть. Не держите их в коробках, как кто-то тут сказал. Носите их. Это ваша честь, честь ваших товарищей. Вы это заслужили. Слава вам и слава Украине.